Штаттагы студенческой гитарной конкурстун гран-при каайына Соготок Туруя темірі шлягер автора Николай Андроса. Санағытын Николай Андроса. Әлі дүгер, әлі автор, әлі мүттектар күнігері Николай Андроса. Sırdan adamın baksana. Sibet ile
제제무가 되리야 그늘에 공군 말가 그늘 바유하 들으라 수하다 들다 에베 말았다 serdapada marasa 전화와 엘렉산티로야 예카바랍니다. Yeah.
Василий Дерюкин тыллара, Иннокентий Сивцев мелодията. Олох. Сценаға мелодист, самодеятельный композитор Иннокентий Сивцев. Bilir canıma o sanamam, minçuga hırıratar, monar tener cevabır, sırttam ürden namatan, oluk onluk tuk yekbini. Minmer sönüm sütü soğa, tırnak bolu abılanın, aktarayı sana bar, alkıtaran siz bir illem, olup onluk tuk gekbini. Irakaydak tepsileri, Irakayanın oy, muncarıma ey otoy, minbeyebim, bilebim. Irakaydak tepsileri, Irakayanın oy, muncarıma ey otoy, minbeyebim, bilebim. Sanar kırdı şömetüler, barık sarıtı küngütüger, sağaktardan pünene taksıya,
Мен бір алды мөрсүдүн олық оннуку тоқ дехпени Очоғына жейдіқі улуғыры кәмнерігер Оскулаңа ибәкке туғы бача көрді Тоқтан еген ұлабыппының, тоқтан сөңін ғатабыппының. Қанық жалық, қанық емәңет, қанным еген терпеден. Bilir yolumu komasanama Min çugar ıratar Monır tener cılgabın Sırttağımı bürden amatan Oluk onluk topuk dehbeni
kohanıgar taktığın eygin. Benim yeğet oktanda kündüğün sağa taptanın ola binenere bu sirge bargınan doğrum ite
Bırastığına yiginimin umna satan, umna satan. Altın colum demin keder bin, bırastığın. İstiyorum esse bir sayın hasta yine son, esse bir sayın hasta yine son. Altın kanım
Ahari bir bedak yılgan Anneraklar sürekli Ağzı bilgin o yılgan Ağır bir de severdi Sevgiyle konudan sevdiye bir dohanı Kiye haber kebirden usulü dohanı Kiye haber kebirden usulü dohanı Yaqa ıgılarının edresa hamaspıta olayım bollağı bolu matiba müçalı hoğuz olan istin bahasta eder sas ırıata. Bir cikti gülgün tiyeği görsün üvüdüğün
gel. Kanlık bağırar kölüne kimi ırıtın ıldır. Kimini ulğanlığı ede barbapın. Onan bu sanağa 90 ıtыстığından körsökeyim. Sakar Respublikatın kulturatın ütölü ağıletin Galina Şakurdina hegin itiger. 90 ıtыстığından. Sakar Respublikatın kulturatın ütölü ağıletin Galina Şakurdina hegin itiger.
Владимир Эверстав. Көрсөбүт. Саскы Сана. Yolunu düşür, analı garı
Kötühön.
тилгетин бигер Олихин эдер саз карыста Напнарын упуяны тапталы Карыста кыракый чычакты Аттынан тыстақты камыма Карыста Отчого ырыт чычагын Олоккордогор тапталы Каныда үргели билбекке Сүреккин үйесас үрдüğe Olihin eder saz karısta Napnarin upuyanı taptalı Karısta kırakı içicaktı Attınan tıstaktı kamıma
수치작은 알만한 미기우러운 제도 알아서 의은 너희도 못하나 그에게 또 육수치작은 알만한 미기우러운 Тарынан эрелери. Нёргөхүннар.
тунаса, ими чучак түни, ирастар елумайда, ими чучак түни, ирастар елумайда, ими чучак түни, ирастар елумайда, ими чучак түни, ирастар елумайда,
tastin Ebem kokumay gitin İtere yasanadin Uya keriyede Oluk gerek östüde Toğamanlık ciktini Tuaktan sürek teberi Ostoruya keriyede Oluk gerek östüde Toğamanlık ciktini Tuaktan sürek teberi Yol yürü yürüyordum köprüden Yürege yürüdüktük yüreyde Yurguhun biçerin belekte Erdeler gök sarkılerinde Ol güler yürürgen sürükte Eder sağ kustuğa oynadı Dolgunla seçüyeler Gülümlü çömçügün damlada En büyük yerege yürüdü Gök sahı aykallanın bakar En büyük eder saz kustuğu Gülümgün gülümün tutaka Güya alas ırgılın yüzükken Sürek bit süegeydimin yiyde Aptalı sipsiyer sikyette Yedes bit cecenli kederde Bu kurduk göğünen çelgiyen Sandalta salallan turuağa Olaksın içerin melekte Aptalım attı var duruağa En büyük aptal bütmüdüne Süreğimin yiteri boğağa En büyük olokka öydü Eder tas içerde kılcağa Yürüyordun köçüden Yürege yürüdüktük yüreyde Yorgun miçerin belekte Erdelen gök sarkı dergide Ol güler görülgen sürükte Eder sağ kustuğa anyada Yürüngün dolgunla seçüyeler Gülümlü çömçügün damlada En büyük yerege yürüdü Gök sahı aykallanın zakar En büyük eder saz kustuğum Gülümgün gülümün tutuğa En büyük yerege yürüdü Gök sahı aykallanın zakar En büyük eder saz kustuğum Gülümgün gülümün tutuğa Gülümgün gülümün tutuğa
Dayılığım keritiger Durtallar, mankallar Unalı akıl bağlar Mağanı mastar, mani mastar Onkuyunu ayıkatınlar Okto mastar, koluk mastar Ünsüz katınlar Arı sahılı sarılarga Aygır silik çaranlarga Kessele durdakların Kerelerin narın narın Mağın mastar, mani mastar Onkuyunu ayıkatınlar Okto mastar, koluk mastar Ünküt katınlar Zaman safin oğalıgar Dayın kögelin utkalıgar Kınkırılın kır kıdalıktı Obalan kur kubalardı Mağanı mastar, mani mastar Onkuyunu ayıkatınlar Okto mastar, koluk mastar Ünküt katınlar Ünküt katınlar
бити таласта. Индигир береге жан аймакмуна ал соргудереге эдер сүре долгуйда кират халлаңа иребигерейде олох төлкө улана тундарым керкейде индигир береге жан аймакмуна жол соргуде эдер сүре долгуйда ас биткени саната индигирби уна ирастаптал ейти индигирби уна индигир береге жан аймакмуна жол
ayariken inino alatili andinguli ukcandin intiki buklekai kera Давно забытое, утерянное слово лежит сиротливо среди могучего простора тундры. А йоту давно забытая песня и быль, как люди обошли жестоко с ней. А йоту родина детства, юности и забытых мелодий. Природа не простит людской обман. А йоту жемчужина древнего народа, древнего обряда, хранительница тайн, иллюзий. А йоту обманутая мечта, надежда и тревога, в ушах звенит природы плач, негодование. В ушах звенит природы плач, негодование. Yeah.
demleri kayanda kereği dağıtar kereği yükebil vatuna sirdatan sirdatan iniki halavu batığı tundaran kırayım bir günah ergiyen Allahu bileğim tundaran Allahu dileğim tundaran Allahu Kerecen sayını sar serda Kerige sardana tüyta Kirbik isteter keymini Kutular sarva dirimni Sibeki sederey kereci Siteren min kıyan epepi Eymener süreğim yiğiti Ey min kıyan kerpepi Kıstanı süreğin filavi Kiştemin simikti ıllati Kereçen duatin iravi Kestübe dünün dinnati Sibeki sedere kereti Siteren min kıyan epepi Eymener süreğim yiğiti Ey min kıyan kerpepi Geger günlerim saskita Kemim sürek bin dolgutu Kürgümne kolağı ağdiya Taptalı mireta en bolu Sibeki sedere kereti Siteren min kıyan kerpepi Eymener süreğim yiğiti Ey min kıyan epepi Ey min kıyan epepi
Мне в жизни довелось видеть танцы белых журавлей Стерхов 4 раза. В 7 лет я понял, что это красота, красота, еще раз красота. В 17 лет я видел танцы через призму любви. В 25 я понял, что это жизнь, это движение, движение, еще раз движение. А в 35 я понял, что этот танец не только очень красив, что это не только движение, что это не только любовь, а это целая философия моего народа. Я каждый раз убеждался, что мой народ прав, называя белого журавля птицей счастья. Я начал воспринимать мир лежа на больничной койке, в палате. У нас было 5 детей. И все вокруг нас было белым. Белые стены, белый потолок, белые постели на койках, белые шторы на окнах, и белые тумбочки, и женщины в белых халатах. Позже я узнал, что когда мне было 1,5 года, я упал в погреб и сломал себе позвоночник. И пролежал в этой больнице 6 лет. В 7-летнем возрасте меня привезли домой. Я узнал, что у меня есть отец, мать и 5 моих братьев. И самая старшая сестра. Свою мать я совсем не помню, только помню ее песни. Она прожила с нами после моего приезда всего лишь 2 месяца и умерла. Однажды вечером отец, собрав нас 6 парней, рассказал о каком-то удивительном существе, встрече с которым сулит человеку счастье. А если человеку суждено будет увидеть его танцы, этого существа, то он трижды счастлив. Это существо отец называл, что это птица счастья, каталог. Я спросил, а он похож на человека? И тогда отец объяснил, что это, это такой же человек, только полностью белый, с длинной шеей, длинной белой шеей. Только концы рук, которые называются крыльями, у него черные, ноги красные, лицо красное и очень большой красный нос. После этого вечера я каждый раз, когда был подходящий момент, просил отца показать мне это существо. В 7,5 лет отец мне весной показал весенние брачные танцы белых журавлей Стерхов. Показав танцы белых журавлей, отец меня принес домой, положил на кровать и сказал: «Теперь я спокоен, ты будешь счастлив». 1 сентября братья начали готовиться к уходу в школу. Я возмутился и очень убедительно просил их не оставлять меня одного дома, а унести с собой. Один из них взял меня на спину, а другой в старом своем портфеле положил тетради, ручки. И таким образом я не пришел в школу, а въехал в класс. Я удивился, когда увидел очень много своих сверстников, и все были очень веселые, все бегали, смеялись. И больше всего мне понравилась одна девочка,
Я не знал, как ее звать. И почему-то несознательно я его назвал католик. Меня посадили за последнюю парту и привязали к партии, за мой гипс. После окончания первого урока наша учительница встала и сказала: дети, все спокойно встали, все спокойно вышли, а то вот заденете Ваню Дичковского, и вы попадете в тюрьму. После этого дети стали сторониться меня, и это продолжалось все школьные годы. Маленькая книга о бароне Мюнхгаузене. У него был такой режим, что с 10 до 12 подвиг. Прочитав эту книгу, я начал делать сплошные подвиги. Мне почему-то казалось, что если я вот сегодня сумею пройти вот большое расстояние, завтра эта девушка-католик на меня взглянет. Если я эту большую широкую канаву перепрыгну, не запачкав ботинки, она завтра будет со мной разговаривать. Если я этот очень высокий забор смогу преодолеть, не порвав штанин, то мне показалось, что она завтра мне улыбнется. Мне почему-то казалось, что если я увижу танцы белых журавлей, то добьюсь его внимания. И начал я каждую ночь караулить журавлей. Я увидел танцы белых журавлей. Эти танцы я увидел через призму любви. Что удивительно в тундре Якутии, тем, что там гнездятся птицы со всего мира. Есть птицы, которые прилетают с Африки, с Австралии, с южной частей Азии, с Северной и Южной Америки. И даже есть птицы, которые прилетают в тундру Якутии из Антарктиды. Весной тундра превращается в самую настоящую стихию любви. Все птицы прилетают со всего мира в тундру Якутии, чтобы там найти свою любовь. И там они танцуют все свои прекрасные танцы и радуют своей жизни. Мне посчастливилось увидеть, в третий раз увидеть танцы белых журавлей. Ну, этот танец мне почему-то запомнился своим движением. Каждый стерх танцует по-своему. Именно этим он и красив. В этих танцах, мне кажется, они стараются совместить свои души. Мне очень хотелось, чтобы со мной были люди во время моих работ. И вот я очень счастлив, что сейчас я не один, а вот прошлым летом за мной пошли дети, и мы уже в тундре работали вшестером. Они прошли у меня школу выживания, школу моего отца. Мы когда уходили в тундру, у нас была мечта найти бы хотя одну птицу счастья.
Мы были согласны были, даже если нам удалось бы увидеть белую жировую стирку. Если белую жировую стирку не удастся, ну хотя бы увидеть розовую чайку. Если розовую чайку не увидим, ну хотя бы увидеть полярную крачку. Если полярную крачку не увидим, то хотя бы увидеть малых тундровых лебедей. Ну таких вот очень редких стяжающих птиц мы хотели увидеть. Кречета хотели увидеть. Но с большой нашей радости мы нынче в этой экспедиции нашли всех птиц, которых мы хотели увидеть. И дети остались очень-очень довольны. И если у меня была в детстве своя причина найти этих белых журавлей, то у каждого этого ребенка, который решили со мной пойти, у каждого были свои причины. Найти этого белого журавля. Стерка – символ счастья, символ любви, символ красоты, символ движения, символ жизни, символ всего самого прекрасного на земле. Bilgimin ınırabın eder saskıhıt, modun sanalaqtır rubrikatı bejetten asılcar kustuğu şitterbiyen serial aftarın, Народтар иккердыларынаға Greenpeace экологическай қамсағын чиленін, ам дойду тұруяларын өретер Америкатағы кейін эксперін, көтердері көміскүр Англиятағы Королевское общество чиленін, физики делағы чуталы Иван Дичковская кытылы выйбанын. Онна бек зарадугай кинегені сақалутыл басты сылжар кені кергенін Сардана Дичковскайының. Бағызда 90 сыстығынан көтсеғайын кенелім. Hey
веселостата, дома подера правым сок, он бабу сырого и хаани не ляпите марау. Lieber Ivan, diesen Brief schreibt Ihnen Sven Sanford aus Hamburg, Mitglied der internationalen Umweltschutzbewegung Greenpeace. Дорогой Иван, пишет вам из Гамбурга ФРГ член международного экологического движения Greenpeace Свен Ланфред. Мне стыдно писать письмо в СССР из родины фашизма, но мне мало осталось жить, и я решил написать вам письмо как далекому, незнакомому другу. Наконец-то я узнал от друзей, участвовавших на форуме Гринписа в Дании, что вы автор знаменитой песни Pink Seagull «Чайка Роза». Я, как член Гринписа, участвовал в закрытии ядерных полигонов в Неваде, США и на острове Новая Земля в СССР. Нас на арктическом острове Новая Земля было 142 парня из 142 стран. Мы все осознавали, что, посетив ядерный полигон, мы обрекали себя на верную смерть от радиации. Но мы шли, зная, что недожитые нами дни доживут другие. И у нас у всех на устах, как гимн спасения Арктики, звучала ваша песня «Pink Seagull, Чайка Роза», песня о красоте Арктики и любви к ней. Каждый из нас мечтал увидеть птицу счастья, розовую чайку, символ спасения Арктики. Я пишу это письмо из госпиталя, где врачи безнадежно пытаются мне продлить жизнь. Мне 28 лет, и у меня растет 8-летний сын, и я не хотел, чтобы он и его сверстники любовались багровым солнцем сквозь радиоактивные облака, пили радиоактивную воду, ели радиоактивную пищу. Я не хотел, чтобы у моего сына и у его сверстников рождались дети в виде двухголовых мутантов, и поэтому я и мои друзья по Гринпису не жалеем, что умираем молодыми. И сейчас, лежа в постели, как и тогда на новой земле, я пою вашу песню «Чайка Роза». Единственное, о чем я жалею, это то, что так и не увидел настоящую розовую чайку. Но эта чайка вместе со мной, благодаря вашей песне. Я хочу вас, Иван, поблагодарить за песню, которая стала гимном моей жизни. Я умру, но эта песня будет жить и напоминать моим друзьям и близким обо мне. И как поется в песне, пусть всегда ликует жизнь, и у всех будет бесконечная весна. Просыпалась и неистово бурно крик души раздавалась. Ты моя любовь, моя синяя птица, ты журавль синица, тебя разыщу. Ты моя любовь, моя синяя птица, ты журавль синица, тебя разыщу. Почему-то не с юга птица та прилетела своим розовым цветом,
душу мне запалила. Ты моя любовь, ты крылатая роза, роза севера тундры, стихи любви. Ты моя любовь, ты крылатая роза, роза севера тундры, стихи любви. Было лето, ль не было, холода наступили, моя птица умчалась не на юг, а на север. Ты моя любовь, вернись розовой птицей, вернись розовой чайкой, вернись, любовь. Ты моя любовь, вернись розовой птицей, вернись розовой чайкой, вернись, любовь. С тех пор стал беспокойный в заснеженных далях, и в пургу, и в морозы, к чайке розы иду я. Ты моя любовь, чайка роза цветочек, среди снега застыну без твоей любви. Ты моя любовь, чайка роза цветочек, среди снега застыну без твоей любви. Егиннигер Сардана Иван Дичковский дәресетігіл 90-тістігінен. Дүкінді күрәтер беді дүкірдің бейге айыл қабытын қырысты қайын. Бейге айыл қабытын өлеріне қайын, бейге айыл қабар боламыз. Бейге тыңнақпыз, бейге үйері көтесіз жабы.
запрета таможенных лиц. Они дома в любой стороне и повсюду в любимой стране. Хоть Китай, хоть Япония или Корея, или Россию считают своею. Не случайно зовется журавль птицей мира. Журавль – символ мира и счастья у народов планеты. Эти величавые птицы издревле привлекали к себе внимание человека. Гостям. Спасибо. Дорогие друзья, участников международного фестиваля «Журавль. Птица мира» пришел приветствовать заместитель главы администрации Амурской области, председатель организационного комитета фестиваля «Журавль. Птица мира» Коснадий Владимир Иванович. Прошу вас, Владимир Иванович, вам слово.